В целом, вся продукция, которая здесь производится на этом заводе, трехслойная паркетная доска, имеет одну толщину, это 14 мм общая толщина, но отличия идут в полосности. Производим трехполосные паркетные доски, не путать трехполосные, трехслойные. Все доски у нас трехслойные, но делятся по верхнему слою на трехполосные и однополосные. То есть там, где верхний слой состоит из одной цельной ламели. Ну и далее доски отличаются по ширинам. Мы имеем две ширины. Перед вами широкая доска 188 мм по верхнему слою. Еще есть узкие доски 138 мм по верхнему слою.